На оживленных улицах небольшого городка бездомный пес по кличке Бадди стал местной легендой благодаря своей необычной привычке. Каждый день, без исключений, Бадди подбегал к угловому магазину мистера Дженкинса, аккуратно держа в пасти один хрустящий лист. Горожане с улыбкой наблюдали, как он преподносил его мистеру Дженкинсу, виляя хвостом в ожидании. Мистер Дженкинс, всегда слишком занятый, чтобы уделить этому много внимания, отгонял Бадди, недоумевая, но не задумываясь о его действиях. Все изменилось, когда случайный разговор с покупателем помог мистеру Дженкинсу узнать трогательную причину ежедневных подношений Бадди. Однажды, когда Бадди зашел в магазин мистера Дженкинса, покупатель, который как раз расплачивался за продукты, рассмеялся, увидев собаку с листом в пасти. Он что-то пробормотал, а затем повернулся к мистеру Дженкинсу, чтобы расплатиться. Но владелец магазина смотрел на него широко раскрытыми глазами. «Что вы только что сказали?» — спросил он. Покупатель ответил, что слышал, будто эта собака посещает и другие магазины в округе, и люди говорят, что она пытается обменять лист на еду. К сожалению, ни один из владельцев магазинов не давал ей ничего поесть, так как бизнес в последнее время шел не очень хорошо, и собака всегда уходила голодной. Это заставило мистера Дженкинса задуматься, и он решил узнать больше об этой собаке. До этого момента он не придавал этому значения, но теперь был полон решимости выяснить ее историю. И, сделав это, он обнаружил шокирующую правду. Почему Бадди приносил лист в магазины? Что он хотел? Откуда он взялся? И что мистер Дженкинс сделает, узнав правду? Мистер Дженкинс уже прогнал Бадди, когда покупатель рассказал ему все это, и он немного пожалел об этом. Однако его уши сразу насторожились, когда он услышал, как кто-то сказал: «А, вот он снова». «Привет, Бадди!» Мистер Дженкинс взглянул на входную дверь своего магазина и был рад увидеть, что Бадди вернулся. Собака медленно вошла в магазин, опустив голову низко к земле, как обычно, держа в пасти лист. Маленькая девочка подбежала к ней и погладила, прежде чем мама увела ее, сказав: «Как только мы вернемся домой, ты вымоешь эти грязные руки». Некоторые из постоянных покупателей мистера Дженкинса оказались в магазине, и они не знали, что он всегда прогоняет собаку, поэтому тихо прошептали: «Тебе лучше уйти, пока хозяин тебя не увидел, Бадди». Однако на этот раз реакция мистера Дженкинса удивила их. «Нет, все в порядке, пусть войдет, пожалуйста», — сказал он с широкой улыбкой. Покупатели не ожидали этого и отошли в сторону, чтобы дать Бадди войти. Дальше. Мистер Дженкинс стоял за прилавком, но как только он увидел собаку, он подошел к ней. Когда Бадди увидел его, он остановился и развернулся. Он привык, что мистер Дженкинс прогоняет его, когда приближается. Но на этот раз его намерения были другими. Как только мистер Дженкинс увидел, что собака собирается уйти, он остановился и присел на корточки, положив еду, которую он приготовил накануне, на пол. «Вот, держи, Бадди, ты должно быть голоден», — сказал он мягким голосом, совсем не так, как он обычно разговаривал с собакой, и отошел назад. Бадди осторожно подошел к еде, но затем наклонился и понюхал ее. Убедившись, что она безопасна, он начал есть, слегка виляя, хвостом пока глотал еду. Покупатели магазина, собравшиеся вокруг, смотрели, как Бадди ест, с теплыми улыбками.
хороший мальчик. «Бадди», — прошептал мистер Дженкинс, почесав его за ухом. Хвост собаки снова начал вилять, и, удовлетворенный с последним похлопыванием от мистера Дженкинса, Бадди развернулся, чтобы покинуть магазин. Он еще раз оглянулся, прежде чем направиться к двери, его хвост весело вилял, пока он шел по улице. Покупатели улыбались при виде этого, а мистер Дженкинс помахал ему на прощание, чувствуя удовлетворение. Мистер Дженкинс остался у двери, его взгляд следил за Бадди, пока тот удалялся по улице. Он не мог избавиться от мысли, куда Бадди мог направляться. Собака приходила в магазин каждый день, но никто не знал, куда он уходил после этого. Он надеялся когда-нибудь выяснить, куда направляется Бадди. Он вернулся в магазин, вытер руки об фартук и поприветствовал следующего покупателя. На следующее утро Бадди снова прибежал в магазин, неся новый лист. Мистер Дженкинс был готов к нему, присел на корточки и предложил ему еще одну порцию еды. Бадди с благодарностью ел, пока пара покупателей наблюдала за ним с теплыми улыбками. Мистер Дженкинс похлопал Бадди по голове, и Бадди вилял хвостом в знак благодарности, прежде чем снова покинуть магазин. Визиты Бадди стали регулярными, как по расписанию, каждое утро в момент открытия. Мистер Дженкинс всегда был готов накормить его, и покупатели привыкли видеть Бадди в магазине. Покупатели тоже, казалось, наслаждались обществом Бадди, часто собираясь вокруг, чтобы наблюдать, как он ест с радостными улыбками. Люди в округе начали замечать улучшение внешнего вида Бадди. Его шерсть начала блестеть, и он, казалось, набирал вес. Прохожие комментировали, как хорошо он выглядит, и даже заходили в магазин, чтобы поделиться хорошими новостями. Мистер Дженкинс следовал за ним, его шаги эхом раздавались по тихой улице. Бадди, казалось, точно знал, куда он направляется, двигаясь с определенной целью через город. Любопытство мистера Дженкинса росло, и он продолжал идти за Бадди, полной решимости выяснить, куда направляется собака. Он не планировал ночное приключение, но срочность Бадди заставила его последовать за ним. Они прошли мимо нескольких домов и тихого парка, направляясь к окраине города. Собака вела путь с непоколебимой решимостью, уши насторожены. Бадди привел мистера Дженкинса к краю близлежащего леса. Солнце почти село, и лес выглядел темнее и более устрашающе, чем обычно. Нерешительно мистер Дженкинс огляделся, прежде чем шагнуть вперед, следуя за Бадди в густые деревья. Собака продолжала двигаться вперед, почти не замедляясь, чтобы проложить путь. Мистер Дженкинс, однако, шел осторожно, стараясь не споткнуться. Когда мистер Дженкинс углубился в лес с Бадди, тропа стала уже, а деревья выше. Кроны деревьев над головой блокировали оставшийся свет, делая окружение темнее. Ветви сплетались над головой, а подлесок становился гуще вдоль тропы. Мистер Дженкинс шел осторожно, его шаги мягко эхом раздавались по тропе. Бадди бежал вперед уверенно, его силуэт едва виден в тусклом свете. Бадди бежал через лес с легкостью, его уши насторожены, когда он прислушивался к знакомым звукам. Тропа извивалась и поворачивала, но Бадди никогда не колебался. Мистер Дженкинс старался не отставать, переступая через корни и пригибаясь под низкими ветвями. Он восхищался чувством направления собаки, впечатленный тем, как уверенно Бадди вел путь глубже в лес.
С каждым шагом глубже в лес мистер Дженкинс становился все более заинтригованным. Он задавался вопросом, почему Бадди ведет его так далеко в лес? Что эта собака пытается показать ему? Воздух стал прохладнее, а тени длиннее, когда они и шли дальше. Несмотря на свое любопытство, мистер Дженкинс чувствовал, как в нем нарастает беспокойство, но он продолжал идти. Лес казался огромным и жутким, и мистер Дженкинс начал сомневаться в своем решении следовать за бездомной собакой. Он ненадолго остановился, наблюдая, как Бадди исчезает дальше в темноте. Однако непоколебимая решимость собаки подтолкнула его продолжить. Мистер Дженкинс глубоко вздохнул и двинулся вперед. Мистер Дженкинс поспешил, стараясь не отставать от Бадди. Он пробирался сквозь кусты и перепрыгивал через корни, полной решимости не потерять из виду собаку. Лес казался темнее и более угнетающим с каждым шагом. Но он продолжал идти, его глаза прикованы к хвосту Бадди, который был едва виден сквозь подлесок. Он понятия не имел, что их ждет. Лес, казалось, тянулся вечно, пока мистер Дженкинс и Бадди шли глубже в него. Звуки города исчезли, оставив только шелест листьев и далекие крики птиц. Мистер Дженкинс чувствовал срочность в быстрых движениях Бадди и доверял инстинктам собаки. Его шаги ускорились, когда он шел дальше, полной решимости выяснить, куда ведет его Бадди. Когда они продолжили углубляться в лес, слабые звуки города полностью исчезли. Только изредка шелест листьев и их шаги нарушали тишину. Мистер Дженкинс почувствовал озноб, но он следовал за непоколебимым путем Бадди. Чем дальше они шли, тем более любопытным он становился о том, что могло гнать собаку через лес так поздно ночью. В тусклом лесу мистер Дженкинс внезапно потерял из виду Бадди. Он остановился, оглядываясь, его глаза напряженно искали собаку в тенях. Он последовал за звуком через подлесок, осторожно пробираясь сквозь густую растительность. Лай становился громче по мере приближения к сараю, его потрепанные деревянные стены выделялись в темном лесу. Сарай выглядел ветхим, с отсутствующей черепицей и потрепанными досками. Дверь висела слегка приоткрытой, ее ржавые петли едва держались. Мистер Дженкинс остановился в нескольких шагах, заметив заросшую растительность вокруг строения. Лай продолжался, доносясь изнутри. Он поправил фонарик и осторожно подошел ближе, не зная, что его ждет. Мистер Дженкинс приблизился к сараю медленными размеренными шагами, его глаза были прикованы к темному проему двери. Лай стал громче, эхом разносился по лесу, вызывая нервные ожидания. Он осторожно обошел сломанные ветки и камни, приближаясь к двери. С осторожной рукой он оглянулся через плечо, прежде чем подойти к двери, внимательно прислушиваясь к звукам внутри. Глубоко вздохнув, мистер Дженкинс мягко толкнул дверь. Она скрипнула на ржавых петлях, и слабый лунный свет осветил темный интерьер. Он заглянул внутрь, напрягая зрение, чтобы разглядеть, что находится за порогом. Лай продолжался, эхом отражаясь от стен сарая. Он шагнул вперед. Его фонарик освещал загроможденное пространство, ища Бадди среди теней.
Внутри сарая мистер Дженкинс дал глазам привыкнуть к темноте. Его окружали темные очертания, остатки старого оборудования и сломанной мебели. Луч фонарика скользил по грубым деревянным стенам, пока он осматривал комнату, прислушиваясь к Бадди. Лай собаки прекратился, оставив зловещую тишину в слабо освещенном сарае. Интерьер был загроможден, тени скрывали углы, груды старых инструментов, сломанной мебели и забытых припасов были беспорядочно разбросаны вокруг сарая. Мистер Дженкинс мог видеть слабые очертания предметов в тусклом свете. Он медленно водил фонариком по пространству, пытаясь разобраться в хаосе вокруг. Его уши напряглись, пытаясь уловить любые звуки Бадди. Он тихо кашлянул, его дыхание застряло в затхлом воздухе. Фонарик бросал узкий луч света, который пробивался сквозь темноту, открывая паутину, свисающую с балок, и пыльные завитки, лениво плывущие в свете. Лай Бадди эхом разносился по стенам, направляя мистера Дженкинса дальше в сарай. Он следовал за звуком, обходя груды выброшенных предметов. Голос собаки становился громче, побуждая его продолжать двигаться вперед. Мистер Дженкинс шагал осторожно, стараясь не споткнуться о разбросанный мусор. Его фонарик прыгал по беспорядочному интерьеру, пока он искал источник лая. Сарай был темным, только фонарик мистера Дженкинса пробивался сквозь тени. Он с трудом видел, луч едва достигал углов. Он ненадолго остановился, осматривая комнату в поисках Бадди. Он слышал слабое шуршание в темноте и двинулся к нему. Его рука сжимала фонарик. Он осторожно шагал вокруг хлама, полной решимости найти Бадди. Когда глаза мистера Дженкинса привыкли к темноте, он заметил движение. В дальнем углу сарая. Он прищурился, пытаясь разглядеть, что там. Фонарик выхватил слабый контур хвоста Бадди, который медленно вилял. Он осторожно шагнул к собаке. Его сердце билось быстрее, когда он приближался, желая увидеть, что привлекло внимание Бадди. Вид перед ним застал его врасплох. Он смотрел на это мгновение, осознавая сцену, пока Бадди тихо скулил рядом. Он взглянул на собаку, чувствуя смесь эмоций, прежде чем быстро повернуться, чтобы заняться делом. Шокированный своим открытием, мистер Дженкинс поспешно вызвал полицию. Он возился с телефоном, его пальцы дрожали, пока он набирал номер. Бадди оставался рядом, слегка виляя хвостом, пока мистер Дженкинс рассказывал диспетчеру о том, что он нашел. Закончив разговор, он глубоко вздохнул, зная, что ему нужно действовать быстро, чтобы обезопасить место происшествия. Затем мистер Дженкинс побежал обратно в магазин, планируя свои следующие шаги. Он мчался через лес, его дыхание было частым и поверхностным. Он возился с ключом, когда добрался до магазина, быстро открывая дверь. Оказавшись внутри, он остановился, чтобы собраться с мыслями, решая, что ему нужно взять с собой обратно в сарай, чтобы справиться с ситуацией. Схватив сумку, мистер Дженкинс наполнил ее припасами, которые, как он думал, могут понадобиться. Он взял корм для собак, бутылки с водой и одеяло, запихивая все в сумку. Он быстро проверил магазин, еще раз убедившись, что у него есть все необходимое. Удовлетворенный, он перекинул сумку через плечо
и запер магазин, готовый вернуться в сарай и помочь Бадди. Сарай был тихим, и мистер Дженкинс заколебался у двери, вспоминая, что его ждет внутри. Он глубоко вздохнул, крепче сжал фонарик и толкнул дверь, шагнув обратно в темноту, чтобы найти Бадди. Бадди ждал, как будто знал, что мистер Дженкинс вернется. Собака сидела в углу, ее уши насторожились, когда владелец магазина вошел внутрь. Мистер Дженкинс подошел медленно, поставил сумку и вытащил припасы. Он погладил Бадди по голове, благодарный за терпение собаки, прежде чем начать раскладывать принесенные вещи. Мистер Дженкинс разложил одеяло, корм для собак, миску и воду. Он быстро работал, растил и одеяло на пыльном полу сарая. Он наполнил миску водой и открыл банку корма для собак, поставив ее рядом с Бадди. Собака с радостью подошла к еде, понюхала ее, прежде чем начать есть. Мистер Дженкинс кивнул, удовлетворенный своими приготовлениями. Мистер Дженкинс утешал Бадди, который, казалось, был рад его возвращению. Он опустился на колени рядом с собакой, нежно почесав ее за ухом. Хвост Бадди медленно вилял. Его глаза были прикованы к мистеру Дженкинсу. Владелец магазина мягко улыбнулся, ободряюще похлопав собаку. Он знал, что собака терпеливо ждала помощи, и ее преданность привела мистера Дженкинса к этому моменту. Бадди привел мистера Дженкинса к помету брошенных щенков. Крошечные существа лежали, свернувшись в углу. Их слабый кулёж эхом разносился по сараю. Сердце мистера Дженкинса сжалось при виде этого. Он подошел ближе, осторожно касаясь каждого щенка, чтобы убедиться, что с ними все в порядке. Их глаза были едва открыты. Они ёрзали в ответ на его прикосновение, прижимаясь друг к другу ради тепла. Он завернул щенков в одеяло, обеспечив им тепло. Мистер Дженкинс осторожно поднял их и уложил на мягкую ткань. Он аккуратно укрыл их, убедившись, что они уютно устроились. Бадди оставался рядом. Его глаза следили за каждым движением мистера Дженкинса. Щенки устроились в одеяле. Их крошечные тела прижались друг к другу в тепле. Затем он дал щенкам воду и еду, обеспечив их комфорт. «Мистер». Дженкинс поставил маленькие миски рядом с ними, наполнив одну водой, а другую — кормом для щенков. Он использовал свои руки, чтобы осторожно кормить малышей, их крошечные язычки жадно лакали воду. Он вытер их мордочки краем одеяла, убедившись, что они чистые и накормленные. Вскоре прибыла служба контроля за животными, вызванная полицией для помощи. 2 офицера осторожно подошли к сараю, неся переноски и другое оборудование. Мистер Дженкинс поприветствовал их, объяснив ситуацию, пока Бадди наблюдал издалека. Какао офицеры внимательно слушали, кивая, прежде чем войти внутрь, чтобы осмотреть щенков. Они осмотрели помет, осторожно отмечая их состояние, прежде чем подготовиться к транспортировке их в безопасное место. Они оценили ситуацию, готовясь отвезти щенков в безопасное место. Офицеры разложили мягкие полотенца в переносках, готовые отвезти щенков в более безопасное место.
Они осторожно перенесли щенков из-за одеяла в переноске, обращаясь с ними бережно. Мистер Дженкинс отошел, наблюдая за их работой, надеясь на лучшее. Когда офицеры закончили укладывать щенков, мистер Дженкинс усыновил одного из спасенных щенков. Мистер Дженкинс убедился, что усыновители понимают потребности щенков и следил за их дальнейшим благополучием, радуясь каждому успеху. Бадди продолжал свободно бродить, все еще посещая магазины, он стал знакомым зрелищем в городе, неся свой лист из одного магазина в другой. Община полюбила Бадди, и многие жители по очереди оставляли ему еду и воду. Мистер Дженкинс всегда приветствовал Бадди в своем магазине, благодарный за присутствие собаки и историю, которая их объединила.